Вітаю з вами Інна Мирославська, і ви дивитесь програму АйТі та Люди. Сьогодні ми знову на цікавій конференції, і цього разу хочемо вас ближче познайомити з дуже незвичайними людьми, представниками SaaS нації. Ви займаєтеся мистецтвом капоера. Ваша дружина теж. Гуру в цій справі. Чи були у вас двобої з працівниками Макпоу? Коли я почали займатися, було 14 років назад. Тобто у мене там один з найвисоких високих в СНГ по попуэрі. Да, И, то есть ми були два рази в Бразилії на чемпіонаті покопоєрі Тобто там. все серйозно. Сейчас я, конечно, уже меньше этому времени уделяю, что мне очень жалко, но в целом это просто круто. Там ты поешь, танцуешь, и играешь, и борешься, то есть это ты развиваешься очень комплексно. Любой спорт вообще очень поддерживает коллективный дух. У нас очень много капуристов работает в компании. Макпо ребята очень классные ребята, мы с ними дружим. Очень часто IT гайс, так называемый, да, очень игнорируются люди. У нас в каждой комнате стоят брусья. То есть у нас там тренажерный на зал, не отходя от рабочего места. Даже есть шутки о том, что завалил спринт, ну, 50 раз. Потягування тоже. Люди, Ми потом по-другому людей сейчас підбираємо в команду есть. Вам подобається свято Хеллоуін. Якби на якусь вечірку був дрес-код, одягнутися не стандартно, як на Хеллоуін одягається, а щоб це був костюм якогось найстрашнішого девайсу. б ви одягнулися, Наверно, футболку з інтернет експлорером. Це взагалі очень здорово. Ми у нас даже є шутка внутрі нашого софта. В момент, когда ты захочешь на него через интернет-эксплорер, есть специальный скриншот, ну, лендинг, который говорит, о боже, <laughs> интернет-эксплорер, типа скачай нормальный браузер и кнопка на скачивание. Когда вы ехали 42-й километр на велосипеде, десь вгору, в гору, чи не было у вас желания, чтобы ваш велосипед был не а все-таки электро и трещинки перепочит? Ты очень в точку спросила, мы даже всерьез обсуждали, почему на велосипеде до сих пор нет автоматической коробки передач. На вашу думку, як швидко помруть мобільні оператори? Я бачила, як LifeSell ты плакав плакав куточку, когда вы ви выдали кнопку звонить из своего айфона. Некоторые мои там старые друзья говорят, блин, Саша лучше не звонить, лучше писать. Здесь мессенджеры заменяют общение, потому что звонок он врывается в твое личное пространство, когда ты его не ожидал. Тем более отвлекает тебя, переключает контекст. Потому что многие ребята и многие там партнеры, с которыми я активно общаюсь, но ну, им позвонить невозможно. Но есть такой шорт лист людей, с которыми я общаюсь по телефону, и собственно да, обычно родители, это то есть -то близкие люди но со всеми нашими партнерами глобально мы общаемся через какие-то видео мессенджеры, там Hangout, Facebook, сейчас очень качественные звонки, То есть Skype все меньше и меньше, потому что раздражает. Но в целом, да, операторы схлопнутся скоро, как интернет-провайдер. Тот же классный продвинутый Uber, но ты должен ввести свой номер телефона локальный, чтобы тебе там позвонил таксист и так далее. Только для этого это покупается симка. Где у вас живут наклеечки с логотипом вашей компании? У вас они есть? Чи у ваших клиентов? Есть. Смотри. Приезжает клиент и говорит: знаете, Саша, вышлите новую наклейку. Я на мойку заехал, на машине смылась. Мы говорим: ничего, что это наклейка для ноутбука вообще? Им реально очень скучно на своих рабочих местах. Они сидят в Excel, им реально скучно. И меня всегда вдохновляло, когда есть такой небольшой элемент фана. То есть, соответственно, когда ты полностью интегрируешь на софт и делаешь в нем все круто, к тебе приезжает футболка и наклейка. То есть клиенту лично в конверте. Как мотивует это своих противников? Мы не фиксируем, там, например, нам все равно сколько человек раз в отпуск. То есть мы это для себя ведем учет, но мы не, не запрещаем это делать, то есть так далее. То есть пытаемся вот эту бюрократию, какие-то вещи максимально сократить. Объяснили, что, ребят, мы крутые, вы крутые, вы крутые, мы крутые. То есть это зависимость. Если вы не крутые, а мы крутые, сори. То люди держатся не за даже не за продукт, они держатся друг за друга. Человек социальное су существо. А работа это второе место, где ты проводишь очень много времени. Поэтому люди должны быть. В первую очередь это тусовка, в вторую очередь это работа. А, скажите, пожалуйста, почему то у вас никнейм Айс? Такие холодный, холодный. Я стараюсь в работе, как минимум, использовать максимально мозг, а не сердце, эмоции сводить к нулю. Не всегда это удается, но в большинстве случаев я стараюсь вот быть как робот. И, наверное, оттуда пошел вот этот ник Айс. Ну, вообще, этот ник с Counter-Strike. Когда-то я до напика играл в эту компьютерную игру, и у нас был целый клан Айсов. Я был Ice Scream. Потом мы откинули вторую часть, потому что в компании, как бы, Ice был только я один из всего клана Айсов. Ну и все. Так вот и осталось. На якому девайсе для розваги работников в офисе Netpeak ви зупинилися Чи стоїть у вас досі Xbox у нас настолько такой бурный идет рост что у нас не хватает просто места и все наши комнаты отдыха они постепенно превращаются в кабинет поэтому у нас вроде бы все есть но скоро мы захватим последние наши комнаты отдыха и уже нічого ничего не останется совсем. Что любите ви погратися якщо випадає така можливість якогось дива сейчас для меня вот работа это как хобби поэтому я вот, наверное, и играю в нее. Наверное, если было время, я бы все равно не играл бы в какие-то игры компьютерные. Я когда-то много играл, я писал в журнал лучшие компьютерные игры, был там автором. У меня есть много статей про обозревание различных компьютерных игр, но как только я ну, вот, начал заниматься пиком, придумал всю эту идею, для меня это целая такая большая долгосрочная игра, и все свое время я трачу. Расскажите про то, как вы тестировали MM1 Project. Чи вам сподобалось, и чи хотели бы дома себе такие аппарат? Мне, конечно, очень понравилось, когда я был в долине, ребята пригласили попробовать вот это крутящееся кресло э, в очках. Ну, в общем, были ощущения, я, я не летал на самолете как пилот, но там были ощущения и на самолете, и в гоночной машине действительно очень близкие к реальности. Э, хотел бы ли я такую штуку дома, наверное, нет, потому что она очень большая, мне нужно было бы выделить вот это огромное количество пространства, но мне очень понравилось, я бы ходил на это как на трассу периодически. За все хотіла запитати ще чоловікам. Не доводилося ставити це запитання, але помітила, що ви дуже любите робити самоклаци, як їх називають. Як ви уявляєте собі технологію майбутнього для вдалих селфі? Думаю, що це буде якісь пристрої для трьохвимірних селфі і будуть такі вони інтерактивні. То селфі палку викидаємо і купуємо дрона. Так, звичайно, це ж незручно з палкою ходити, навіть якщо вона розкладається. А так ти просто дрона викинув повітря, і він зняв все навкруги тебе, і можливо все, що навколо тебе відбувається. Як ви знімаєте стрес після трудових буднів? Досі продовжуєте кусити картоплю і збирати гриби, чи знайшли якийсь ще крутіший спосіб? Я не цураюсь якоїсь сільськогосподарської праці. Навіть зараз працюю що в ІТ, Я з задоволенням можу піти покопати картоплю, покосити якісь бадилля і тому подібне. Тобто, це нормально. Чи вдалося вам продати той велетенський шматок сала у 2013 році? А так, це теж, як моя дружина каже, сільські історії Олександра Рися. У нас багато родичів і в основному все зало їм відходило. Але я ради фану запустив це в соцмережах, і здається, три кілограми я друзям продав. Ви шанувальник серіала Декстер. Яку б технологію чи який девайс ви б йому замовили на знищення, щоб він відправив це діло на смітник історії? Ну я зараз чомусь подумав про конкуренцію, але насправді. Але насправді конкуренти якраз і той є стимулюючий чинник, який нам дозволяє розвиватися і будувати нові нові технології. Бачила, що ви допомагали одному своєму приятелю організовувати його освідчення коханій дівчині. Ви освідчилися своїй дружині, вдруге, наприклад. Можливо, там обручка на дроні. Перше освідчення я поставив на голосування в міській раді, і воно було прийнято. Це теж було дуже цікаво. Якими високотехнологічними девайсами ви користуєтесь у догляді за дітками і будете використовувати в найближчому майбутньому у вихованні до якоїсь там електроколяски. Електроколяски? Я би хотів, щоб вона десантувалась з балкону 9-го поверху, щоб я по три рази не заносив туди-сюди її в ліфті. Подвійна коляска, вона громістка, і мені я хотів би, щоб ну от коляска виглядала отак. А потім би ти прийшов, на вулицю так кинув як покемона. Вона розклалася все і пішов гуляти. Оце було б круто. Замовлення на стартап, між іншим. Ми от збираємо ідеї, які стартапи треба розробляти. Тепер ви знаєте, як влитися в са стосовку. Опанувати мистецтво капоера, вміти легко продати шмат сала у Фейсбуці і працювати граючись. Для знімальної групи брейн тіві за багато цікавих розмов про ІТ, як і забагато неординарних айтішників, не буває. Тож одразу після конференції SaaS Nation ми вирушили на не менш важливий захід Tech Networking Party, де наші неформальні запитання будуть як ніде доречними. Гайда спілкуватись! А ви були у славнозвісному офісі Google. Что вас там наибольше вразило и что вы хотели бы запровадить у своей компании? Мы проникли туда несанкционированно, взяли велосипеды, которые попались под руку. И успели хорошо покататься, пока нас не словили, Ты вежливо не попросили. Как планируете выховывать своих деток? В стиле Стива Джобса по отношению к девайсам? Чи у стиле все дозволенности? Я бачила в VR, уже ваш сын тестует. Не в стиле Стива Джобса, а в стиле, скорее, полной свободы самовыражения свободы действий и свободы выбора. Я считаю, что личностная свобода это э, наивысший приоритет для человека. Сын отличник, гордость школы, вовремя учит уроки. Мы с ним любим поиграть на приставке, поэтому все в меру. Вот. Но игры нам помогают общаться, проводить время какое-то друг с другом. Ваші відносини з правим сектором. Чи надіслали вони вам обіцяні два раба? Ні, не прислали. Двох рабов немає. Мені їх дуже не вистачає. Більше того, у мене в сім'ї три людини і шість рабів мені б дуже сильно допомогли. Якби у вас була можливість завести реально рабів, а кого ви обрали? Людину, робота, який би виглядав як людина, чи, наприклад, робота, який би був не схожий на людину? При всіх цих шутках і анекдотах, ну. наверное человек создан свободным и использовать его э, наемный труд наверное нормально рабский труд наверное абсолютно ненормально. а машина она есть машина создана для того чтобы обслуживать людей поэтому э, с одной стороны должна быть машина ну и не похожа на человека чтобы не было ну, не было никаких таких ассоциаций. А как вы ставитесь до сайта прекрасное IT? И на вашу думку, чипзагали потрібны такие ресурсы, они же скоростно роблять. Я не скажу, что они особо нужны, но их появление во всем мире это какая-то там закономерность. Всегда есть какая-то протестная часть общества, которой надо где-то что-то выплескивать. Вокруг себя целый культурный пласт сформировала Лепра в свое время. Это там и субкультура, которую, например, мы очень там нормально принимаем и даже опираемся на некоторые статьи из них, даже чаще, чем на Википедию. Потому что они умеют рассказать просто, доступно, иногда матерно, э, сложные вещи, которые на Википедии, ну, надо читать, вникать, и это тяжело. Вам бывает, никто не подарил супер кресло для работы лежачи за ноутбуком? Вы так любите лежать? Да. По-моему, Теодор Рузвельт говорил, э, когда его спросили, почему ты долго живешь, говорит, у меня есть правила. Если можешь сесть, сядь. Если можешь лечь, ляг. По законам Паркинсона с пола упасть нельзя. И это самая безопасная точка, которую можно оккупировать. Поэтому я себя лежу, чувствую очень комфортно. Если у меня есть возможность занять горизонтальное положение, я ее всегда воспользуюсь. Как ваши успехи с выготовлением handmade виски И кто створил той космичный аппарат? На самом деле у нас есть проект, с которым мы работаем. Это вывод самогонного аппарата премиум-класса на рынок. Ну, его надо на чем-то испытывать. Поэтому один из самых сложных э, спиртных напитков, которые можно изготовить, это виски. Тренируемся, понятно, что на самом сложном. У нас CTO имеет очень сильное чувство прекрасного. И в отличие от традиционного CTO стартапов, он не умеет делать на тяп -ляп. Все, что он делает, все красиво и все хорошо. Думаю, що на сьогодні наш несконченный знімальний день вже можна завершувати і побачимося в наступному випуску.